Такое борцовское зрелище не увидишь на соревнованиях. На тренировке сборной Украины по вольной борьбе. В одной схватке два настоящих богатыря, при этом представители разных весовых категорий. Олимпийский призер Валерий Андрейцев против призера чемпионата Европы тяжеловеса Александра Хациновского, который тяжелее Андрейцева более чем на 20 килограмм. У Андрейцева, знаете, у него в этой схватке просто будет задача отстоять в защите. А у нашего тяжа, он должен, конечно, потому что он больше, он должен у него выиграть. Проход в две и бросок. Хацановский проводит результативное действие. Этот спарринг он действительно выиграл, но и Андрейцев получил необходимый опыт в борьбе с большим оппонентом. Такой опыт пригодится на чемпионате мира, который с 8 по 14 сентября пройдет в Ташкенте. Олимпийский призер Лондона Андрейцев снова в сборной, пережив спад в результатах, вызванный новыми правилами и более серьезным отношением к Андрею со стороны соперников. Спочатку э, дуже тяжко було, а потім э, благодаря тренерам, тим, хто допомагає, що Пояснили, що потрібно все рівно працювати, пробувати і е, шукати, свій стиль, свою боротьбу, е, свої прийоми, свою тактику. Сборная меняется. Двукратный чемпион мира Ибрагим Алдатов пропустит чемпионат мира из-за болезни. Андрей Стадник завершил карьеру. Не будет и прославленного Василия Федоришина, наследником которого в категории 61 килограмм попытается стать молодой Василий Шуптар, призер чемпионата Европы 2014. Я надеюсь, если он мне передал эстафету, то это очень хорошо будет. Я бы не хотел подвести его, как он столько дубу для Украины медали такого высокого уровня. Все едут за золотой медалью, так и у тоже хочется золота. Ну, там уже подаемся, как будем, как подготовимся, психологично психологически подойдем. Ни один из трех украинских медалистов прошлогоднего чемпионата мира – Алдата, Олейник, Засеев – на этот раз на мировой форум не едут. Но амбиции сборной не становятся меньшими. «У меня большие надежды есть на Хасановского, что он оттуда с чемпионата мира приедет с медалью. И у меня большие надежды есть на, ну, на бронзового призера на, на 61 килограмм Василия Шуптера, потому что он себя, он уже зрелый борец, он может э, хорошо отбороться, так же, как и на чемпионате Европы, на чемпионате мира. Поэтому я думаю, что с, без медали мы не приедем». Завершив последний сбор на базе в Конче-Заспе, сборная Украины 4 сентября отправляется на чемпионат мира.